Сегодня я вам хочу рассказать о том, как облегчить кашель. Растение номер 1 – это мать и мачеха. Она усиливает секрецию бронхиальных желез, а железы, которые спрятаны в слизистой бронхов, они выделяют нормальную слизь, которая смывает инфекцию с бронхов. Но еще не все. Обязательно в этот сбор добавьте листья подорожника, потому что подорожник, помимо отхаркивающего эффекта, обладает еще и антибактериальным. Ну и третье, обязательно, куда же мы без солодки, корень солодки. Это довольно эффективное средство, и объясню почему. Дело в том, что соединения, содержащиеся в солодке, они обладают мощным противовоспалительным и противоаллергическим свойством.